Четыре часа дня, и мы рады сообщать, что, естественно, мы снова с вами на связи. И дальше у нас интересности, например, мы поговорим с вами о самых скачиваемых iOS-приложениях всех времен. Також, у каких местах выготовляются украинские разумные сумки, про это расскажет наша гостья Оля. И, до речи, у студии Лайка, Мистер Сани и Оля. Ольга Минко, засновница проекту Bright Insight. Это разумные сумки украинского производства с підсвіченням и зарядкой для смартфона в середине. Оля, як ти вирішила проблему, наприклад, із а, комутацією. Тобто, якщо казати про USB кабелі, і все інше, тобто це iOS, пристрої, андроїди і інколи там зовсім ә, різні ә, речі потрібно використовувати. Так, да, дійсно ми ізначально ставили таку задачу нашим нашій команді розробників, які проектували зарядне устройство, тому що заряжати всі гаджети, всі, які є, то тобто, незалежно від того на ковід платформі працює ваш телефон, незалежно від того, скажем, это GoPro, это телефон, это планшет, все должно заряжаться. И мы эту задачу решили. Короче, Лайка, план... она запропонувала ей на день народжения подаровать специальную сумку против марнотратства. То есть там, как только людина открывает этот гудзик, приходит смс к человеку или хлопцу про то, что открыта сумка. А сейчас деньги полетят. А что ты, как ты ставишься до такой сумки? А, на самом деле, мне кажется, было бы лучше, если бы на твой же телефон, который стоит на зарядке у тебя в сумке, приходила смс -ка. А ты уверена? <связан> а ты точно знаешь, что тебе это нужно? <связан> что до грошей? Чи можно сказать, что вклады, не гроші уже работают на тему? Да. Э, скажем, в любом случае, мы стартап, мы запустились в апреле месяце. И да, мы э, еще не... Э, достигли. на прибыль? Еще нет. Честно скажу, еще нет, но мы планируем это сделать уже этой осенью. А какая сумма была на первых этапах вложена? 100 тысяч гривен. 100 тысяч гривен. Да. Угу. И э, сейчас, вот с апреля месяца, сколько на данный момент уже продано сумочек? И может быть, э, кому-то из интересных персон ты сейчас поделишься? А, да, на данный момент мы уже продали порядка 40 сумок. Наша сумка есть у Татьяны Гриневой, это главный редактор «Бинтренд». Мы этим очень годимся и... Uh отзывы от Тани самые лучшие. Где отшиваются сумочки? В Украине у нас? Да, полностью все производство находится в Украине. То есть и пошив сумок, и дизайн сумок, и производство подсветки и зарядного устройства, все это происходит в Украине. А закупочка кожи или вот эко-кожи где? Также в Украине или вы закупаете? Закупаем в Украине. Единственное, что попадает в Ну да, то есть это или итальянская кожа, или турецкая кожа. Оля, лайк. Я пропоную сейчас снова прогуляться Киевом для То, щоб задати страшне питання, що важливіше: зарядка для гаджетів у сумці або ж ліхтарик. Чим повинна оснащена бути сумка жіноча якимись гаджетами спеціальними? Підзарядка. Теж підзарядка, тобто будь зарядка <гум> Зараз мені просто це важко уявити. Підзарядка. Wi-Fi, інтернет, а все таки книжка електронна. <гум> Я ще, мабуть, не готова до таких змін, або в мене старі погляди. Зеркальце. <гум> Та це вже якийсь бред. Як ви ставитеся до сумок, які оснащені світлом? Тобто ви відкриваєте там свій світло? О, це було б клас. Скільки така сумочка може коштувати, яка буде оснащена під зарядкою та під світкою? Більше тисячі це точно. Чесно кажучи, не знаю. Думаю десь під три тисячі гривень, мабуть, десь дві тисячі доларів. У нас двадцять тисяч доларів євро. Не вгадала. Взагалі, глобально, які цілі ставить перед собою твій бренд. Глобально мы хотим э, стать брендом номер один сумочным в Украине. Да, это очень амбициозные цели. Но я понимаю, что вот это удобство, эта фишка, она сделает нам и имя, и славу, и мы действительно будем популярны. И также мы хотим э, в Европу, мы хотим продаваться в э, извест, известных европейских магазинах, интернет-магазинах. Э, поэтому на ближайшее будущее у меня в планах участие в э, европейских выставках и продвижение нашего продукта именно там, <ś two>, среди аудитории, которая также это ценит, которая также это будет нужно, и которая, я уверена, оценит эту фишку. Вау, это был сумчатый бренд. Ой, зараз девчата Наверное, я в свое время когда-то спела «Shine bright inside». Не хотите, если заключить контракт некий о том, что все же есть уже целая песня, созданная почти про сумку? Нет? Да. Подумайте об этом. Мы еще подкинем множество, Это множество интересных вариантов, как развить и более инновационно сделать э, сумочки, которые светятся. Спасибо тебе за то, что ты была с нами. Так Спасибо было, вам. Заряджайся креативом, фаном та бомбічними ідеями разом із в одному «Коконат Мікс» та стартап шоу на М1. Далі порція новаційних проектів, які прогреміли на весь світ. Наприклад, кожа, которая саме крісло з електромотором для басейну. А також саме скачиваємо IOS програмочки всего мира. Будьте з нами на гребні волни невероятних технологій. Ааа!